Далее у нас идет пас за 999 робуксов под названием не помню какого. Ну, короче, 2020 года пас. Вот олдовский вот этот вот. Сюда входит вот это вот цветочек, накидка вот эта, колокольчик, свитер и свитер с рукавами. За покупку не жалею, но все равно недочет есть. Кто бы хотел его, напишите плюсик в комментариях. Дальше пас тоже на день какого-то там Валентина. Вот, в принципе, пас хороший, но мне он не очень. Я его сама покупала, поэтому да. Не знаю, мне не зашел этот пас почему-то. Покажу вам сразу пас с Хэллоуина за 100 робуксов. Вот такая вот бабочка просто также попалась под глаза, чтобы потом не смотреть. Также покажу вам крылья, оттуда же, кстати, сочетаются. Вот такие вот крылья оттуда же. Стоили они 800 робоксов, по-моему. А, нет, 700. Ну, короче, что-то такое. Вот, прикольные советую. С Хэллоуина уже лимитные. Переходим к этому пасу. Вот так вот он полностью выглядит. Я не помню, сколько он стоил. 600 робоксов, по-моему. Вот такой вот пас. Также сразу вам покажу пас цепей за 200 робоксов, которые мне подарили. Такая цепь тут есть, такая и вот такая вот. Все. Идем дальше. Дальше покажу вам пас, не помню сколько стоит. Пас природы, тоже прикольный пас. Люблю его. Такой вот пасик. Басик. Да. Ля-ля-ля-ля-ля. Перелистнула я немножечко. Вон та зеленая штучка на лапу там еще есть. И также 3 аксессуара на шею. Раз, два, ой, 2 и 3. Вроде все. Дальше. Вот такой аксессуар покупала я за 150 робоксов. Его прикольный аксессуарчик. Советую всем. Дальше пас за 600 робоксов, по-моему. Я опять же не помню. Тут вот такой вот листик на голову. Такое вот есть. Вот такие кристаллики. Вот такая штучка тут есть. Вроде бы, кстати, все. На, зря листала.
Потом тоже летний пас. Опять же, не помню, сколько он стоил. Ну да ладно. Вот такие ракушки тут есть. Потом какой-то подсолнух. Куда поехало? Все по жопе. Если что, храпит собака. Так, меха тут нету. Куда, ёпрст? Так, на ноги тут 3 аксессуара. Вот такие вот ракушечки. Не видно вам. Такие ракушечки. И вот такие вот браслетики. Вот. А на шею вот ракушечки тоже есть. Просмотрите пас еще раз, если вам интересно. А тут просматривать, ребят, нечего. Фух, подождите, я так никогда в своей жизни много не говорила. Извините. Так, это я вам показала. Дальше пас тоже, как всегда, не помню за сколько робоксов. Но вот такой прикольный осенний пас. Бэм, бэм. И вот. Я о нем мечтала, можно сказать. И вот, наконец-то, оно у меня есть. Дальше опять пас этого. Валентина. Не помню, сколько стоит. Но сейчас 500 вроде бы. Вот что тут есть. Вот. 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 And вот. Прикольненький пас такой. Яркий, красивый, хороший. Вот. Тоже летний пас. Тоже не помню, сколько стоит. Вот. Вот что тут есть. Это есть. Клубнички, конечно, куда же без них. Вот что тут есть еще. Вот что есть. На ножку тут есть клубничка. На шею, по-моему, ничего нету. Но я не помню. А, есть. Вот.